Че это ты хромаешь-то, вижу? Фип твою мать. Пиздец. Че-то захромала собака еще, блядь. Вижу, что у тебя с ногой-то? Блядь. Блядь. Что у тебя с ногой? Скажи, а? Чего у тебя с ногой? Вил. Семнадцатое сегодня октября у нас 24-й год. Блять, собака что-то пиздец. На левую переднюю лапу не наступать, нахуй. Хотел в лес идти, нахуй. Погода сегодня вроде стаканилась. Вчера дождь целый день. Колотил, блядь. Снег был вот этот растаял. На покров снега тут махнуло мокрого с дождем, блядь. Вот, блядь. Вик, что у тебя с рукой? А, Вьюш? Ну, траву поесть. Блядь, вчера нормальная собака была вечером, блядь, сегодня. Че ты там с будки спрыгнула не так, как надо, Вил? А, Вил? Вьюша? Вьюк? Да ладно, травы сейчас поешь, там есть остатки в лесу. Че на ногу не наступить? Фу, ёпта. Че с ногой-то, видишь? О, подушечки ничего нет, блядь. Оступилась, что ли? С будки прыгаешь? А, Вьюх? Да ладно ты подкусывать меня. Ага, пальцы, блядь, что-то нахуй. Пиздец. Вот, блядь. Ну, чего, во. Эпта. Ну. Вот это номер, нахуй. Ну. Чего она, блядь? Когда она там чего в этом? Блядь. Чего она там сумела, блядь, не знаю, это. Да, отменяется лес, нахуй. Че, собака, я не знаю, на ногу не встает. А переднюю, нахуй. Я оступилась там в вольере, блядь. Прыгает, как сумасшедшая. Ну. Да, вот такие пироги бывают, блядь. Погода хорошая сегодня. Чего у тебя бьешь там? Ну, пальцы что-то у ней. А? Что с рукой-то? Не бойся, я тебе ничего не сделаю. А, Вьюга? Ну, блядь. Ладно.